Петербурге скоро осень, дождь опять стучит в окошко. Август значит цифра 8, что похоже на матрешки. Их расставили на Невском, у Исаакия и Спаса. И пока матрешкам тесно, лето будет продолжаться. В Петербурге скоро осень, и друзья затопят баньку. Август значит цифра 8, как игрушка Ванька, встань-ка. Мы воды на камни бросим и вдохнем хмельного пара. Август значит цифра 8, что как дека у гитары. В Петербурге скоро осень, и деревья поредели. Август значит цифра 8, а за нею будет 9, словно запятую кто-то увеличит раз 15. Запятая ведь не точка, лето будет продолжаться. Ну а если мы попросим, чтоб оно тянулось вечно, приглядись и в цифре 8 ты увидишь бесконечность.